Меня зовут Виктория. А у меня интернет магазин настольных игр Lord of Boards с, уже более чем полгода есть уже и физический магазин, и мы работаем с Николаем и его командой с февраля 2019 года. К сожалению, почему скажу к сожалению, потому что нужно было сделать это намного раньше с того момента, как мы запустились. Начиналось все как обычно, я думаю, у каждого стартапера, когда ты считаешь, что ты все можешь сделать сам на сегодняшний день, много видео в YouTube, много всевозможных мастер-классов, естественно, с самого начала пробовали самостоятельно. После того, как было прожено очень много бюджета, результативности было практически никакой, продажи были очень-очень скудными, единичными. Решили, ну, как бы, в принципе, не нужно очень большую компанию какую-то брать или еще что-то. Обойдемся каким-либо фрилансером, который знает э, больше, чем мы, конечно, но по бюджету будет, в принципе, учитывая, что стартаперы достаточно не так сильно ощутим. Проработав несколько месяцев, мы поняли, что с этого абсолютно ничего не будет, и к нашему счастью мы вот с февраля месяца начали работать с Николаем, с его командой. Это было по рекламе и увидев сразу же результаты, с апреля месяца мы уже начали работать вместе и по SEO. Как мы поняли, что это оно? Во-первых, когда ты начинаешь работать с компанией, ты чего ожидаешь? Ожидаешь в первую очередь это улучшение эффективности использования рекламного бюджета, это, естественно, повышение и рост определенного органического трафика и, естественно, повышение продаж. По факту, в течение первых уже двух недель, благодаря оптимизации бюджета, он очень сильно уменьшился по сравнению с тем, что изначально делали и пробовали делать самостоятельно мы. При этом продажи э, выросли э, существенно, э, практически в три раза. Что есть на сегодня? По SEO мы увидели результаты по прошествию практически полугода. Наш трафик э, за этот год он вырос более чем в семь раз. Если взять количество продаж, то оно выросло более чем в 15. По органике Начинали мы с 300, на сегодняшний есть день уже 3000, и в ближайшее время мы ожидаем, что мы сможем эту цифру умножить еще как минимум на 10. Что очень импонирует и нравится в ребятах, это то, что ребята всегда на связи, всегда доступны, всегда открыты. И это партнерские отношения, в первую очередь, когда есть работа с двух сторон. Мы отлично знаем наши игры, мы знаем продажи, мы знаем, какая у нас сезонность, какие у нас есть подводные камни, связанные с настольными играми. Ребята великолепно владеют инструментарием, они креативны и, что очень здорово, они инициативны и инновационны. То есть это последние инструменты, которые есть, это своевременность и актуальность. То есть если вдруг у нас получился в стране карантин, мы тут же оговариваем, как это возможно использовать максимально в плюсе, потому что настольные игры становятся максимально популярными, максимально затребованными тут же сразу оговаривается, как что меняется, подстраивается, и э, мы получаем максимальный результат. Ну и потихонечку уже начинаем готовиться к сезону, потому что бизнес сезонный, начинаем готовиться к, естественно, к новому году. Там цифры более чем уверенные, как и было в прошлом году, э, они вырастут в определенное количество раз. Работа с маркетинг-линк э, для нас это про партнерство. И, естественно, это про долгосрочные отношения. Партнерство, потому что это работа с двух сторон. Это однозначно про то, что синергия всегда намного эффективнее. Это про то, что это не на один день. Это как школа для ребенка или как садик, который ты выбираешь очень трепетно, и потом очень долго ты это пробуешь что-то где-то подкорректировать как. Это про то, что не нужно полностью все отдавать. Можно провести вот не зря аналогию с ребенком, взяла, да, можно просто отдать, сказать, чего ты хочешь, и закрыть глаза и забыть. Абсолютно уверены, что ребята сделают все максимально замечательно, но когда есть связь, когда есть постоянные партнерские отношения, когда вы постоянно общаетесь и когда твоя инициатива поддерживается, слышится, когда наряду с обычным инструментарием еще очень много интересных, креативных решений, своевременных решений например, элементарно, которые касаются сезонности, или вот ситуация внештатная в плане карантина, и когда это все очень быстро подстраиваемо, а когда это все вместе, естественно, результат всегда получается максимально эффективным, ну, в принципе, очень приятным и с эмоциональной точки зрения в том числе. Работа с двух сторон — это и о том, что и мы не стоим на месте, и мы учимся. И благодаря работе с коллективом мы научились определенным вещам, таким как работа с Google Аналитикой, управление сезонными продажами. И это работа с видеорекламой в условиях ограниченного бюджета. И это эффективность понимания, что рекламный бюджет можно использовать настолько эффективно при определенном суммах при определенных оговоренных условиях если вы хотите по-настоящему партнерские отношения если вы по хотите по-настоящему э, хороший результат не точечный не временный а настоящий который в будущем будет расти и приносить вам и определенные финансовые, естественно, результаты, и это будет приносить вам и удовольствие, то это только сюда, это только к ребятам, только к Николаю и его команде. И все, кто знакомые уже есть, они все знают, с кем мы работаем. Мы при любой возможности всегда с удовольствием посоветуем. И уже есть не одни ребята, которые очень рады не только знакомству с нами, а, наверное, в большей степени и знакомству с Николаем и его командой, которые замечательно отзываются и неимоверно благодарят нас за то, что действительно вот мы им открыли таких ребят. В будущем есть всегда только один момент. Мы переживаем, что у Николая и его ребят всего 24 часа в сутках, чтобы их на всех хватило и чтобы это продолжалось еще очень-очень долго. Мы им желаем, чтобы в их сутках стало порядка 40 часов, как минимум, вот, и чтобы у них их трафик клиентов все время возрастал. И самое главное, чтобы они точно так же кайфовали от работы, как кайфуют, потому что Благодаря этому получаются невероятные результаты в максимально короткий срок с невероятно непонятными, как вариант, как можно в таком бюджете получить такой замечательный результат.